Всем привет! Вы на канале Дело мастера боится. В этом видео я сделаю краткий видеообзор бензопилы фирмы Iron Angel GS700. Согласно характеристик, эта бензопила имеет мощность 2,8 кВт и вес 9,8 кг. Длина шины этой бензопилы 40 см. Посмотрим, что находится в коробке. В комплекте идет защитная крышка, пильные звездочки с механизмом регуляции натяжки цепи. Сама бензопила, двигатель. Также пила укомплектована двумя цепями одинаковыми, довольно хорошего качества. И набором инструментов для разборки и ремонта бензопилы. Инструкция на украинском языке. Есть гарантийный талон 1 год. И все здесь понятно. Также есть две защиты для шины и цепи. А также две шины длиной по 40 см. А также в комплекте есть мерная емкость для разбавления бензина с маслом. Но она не очень точная, поэтому я ей не советую пользоваться. Кроме бензина необходимо купить два вида масел для заправки бензопилы. Масло для двигателя называется 2T фирмы Iron Angel. И хорошо подходит для многих мотокос и бензопил. Для смазки цепи также понадобится обыкновенное моторное масло. У меня оно фирмы Iron Angel 10W30. Здесь нарисовано, что оно подходит для всех механизированных инструментов. Теперь посмотрим, какой же набор инструментов прилагается к бензопиле. Здесь есть два шестигранника, маленькая отвертка для регулировки карбюратора, свечной ключ, плоская отвертка, два запасных шестигранных болтика и зубья для упора бензопилы. В первую очередь необходимо прикрутить упорные зубья на корпус бензопилы. Они должны смотреть вверх, поэтому устанавливаем в этом положении и прикручиваем двумя болтами, которые идут в комплекте. Теперь необходимо установить на свое место шину с цепью. Надеваем сначала цепь на звездочку бензопилы и ставим шину. Теперь одеваем сверху защитную крышку с болтом регулировки натяжки цепи. И слегка нажимаем от руки две гайки на болты фиксации. После этого приступим к регулировке натяжки цепи. Для этого используем плоскую отвертку из комплекта и крутим этот болт. Закручивая его, натяжка увеличивается, откручиваясь, уменьшается. Правильная натяжка цепи должна быть такой, чтобы цепь можно было провернуть руками по шине. И при оттягивании она отходила около 3 мм от шины. И после этого ключом окончательно затягиваем два болта фиксации крышки. Вот бензопила собрана, и можно приступить к приготовлению обкаточной бензомасляной смеси. Для этой бензопилы я беру неэтилированный бензин 92 марки, обычный шприц, бутылку и масло. Первые 20 часов работы бензопила должна работать на обкаточной смеси. Это пропорция 1:30. Затем можно перевести ее на 1:25. Для того, чтобы определить пропорцию 1:30, необходимо разделить 1000 мл бензина на 30 мл масла. И вы получите 33 мл. Для большей четкости я шприцом наливаю это количество масла в бензин. Закручиваем бутылку и хорошо перемешиваем бензин.
Затем откручиваем боковую пробку, на которой нарисован значок АЗС. И заливаем сюда бензин под самый верх. Теперь откручиваем винт для заправки моторного масла. Он находится возле нижней части ручки бензопилы. И заливаем сюда масло 10W30. Теперь для обкатки двигателя бензопилы необходимо завести ее и дать ей поработать на холостых оборотах около часа. Периодически давайте подгазовывать через 5-7 минут, для того, чтобы не коксовалась свеча. Переводим замок зажигания в верхнее положение, включено. Слегка выдвигаем дроссельную заслонку и подкачиваем праймером бензин в карбюратор. Теперь придерживаем правой рукой за ручку, а левой плавно тянем ручку стартера. Вот бензопила проработала 1 час, и можно приступить к регулировке карбюратора, потому что она слегка сбивается. Для начала необходимо открутить верхнюю крышку, для того, чтобы было хорошо видно винты. Здесь есть топливный фильтр, как видите, он многоразовый, промывной. На карбюраторе есть 3 регулировочных винта. 2 винта внизу и 1 винт вверху. Буквы у них верхнего Т, бокового L, правого H. Верхний винт отвечает за холостой ход, левый отвечает за обороты на холостом ходу, а H отвечает за обороты на максимальной работе. Для регулировки холостого хода бензопилы необходимо ее завести, хорошо прогреть и после этого приступить к регулировке. Теперь закручиваем винт L до упора и откручиваем на 1/4 оборота. Винтом Т необходимо добиться минимальных устойчивых оборотов. Таким образом, такая настройка позволит максимально сэкономить топливо и оберечь двигатель от перегрева. Затем необходимо отрегулировать количество подымаемого масла на пилящую цепь. Для этого переворачиваем бензопилу вверх ногами и находим внизу возле шины маленький винтик. Вот он находится здесь, и эти стрелочки показывают, в какую сторону меньше масла, в какую больше. Я сейчас поставлю масло на минимум, то есть буду крутить вправо. Вот этот винтик, он слегка покрыт поролоном до упора. Этого вполне хватит для нормальной работы цепи. Теперь проверим на светлом объекте количество подаваемого масла на цепь. Как видите, масла для работы цепи хватает. На следующем этапе мы проверим, как эта бензопила пилит дерево. Я сегодня буду спиливать абрикосу и выкорчевывать ее корни. Таким образом, эта бензопила работает без сбоев. Большого брака я в ней не вижу. Единственное, что нужно было ее отрегулировать своими руками, но это под силу каждому. Вы были на канале Дело Мастера Боится, смотрели маленький видеообзор о подготовке к работе и обкатке
мотопилы фирмы Iron Angel GS700. Пишите свои замечания, комментарии, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Будьте с нами. Всем пока.